Всем привет! Сегодня получила заказ по каталогу Oriflame номер 7. Первое, что покажу, сразу с последней страницы начну, это новинки для ног. Спрей для ног и крем для ног. Давайте вместе посмотрим. Обычно в каталогах, когда выходили новинки, они стоили по 149 рублей. Сами спреи, крема стоили по традиции 99 рублей. А в этот раз спреи подорожали. Новинка уже сразу 200 рублей продается у нас. Ну, долго думала, заказывать или не заказывать. Заказала. Аромат просто бомба. Просто нереально классный аромат. Такого сладкого яблочка. Я бы сказала бы, что не зеленым яблоком пахнет, а деревенским таким яблочком. Сладеньким. В общем, вкусненькое. И заказала также 3 кремушка для ног. Кремушки от Oriflame я очень люблю, тем более такой аромат классный у них, почему бы и нет. Текстура у них одинаковая у всех кремов. Такие плотненькие, смягчающие. Ну, очень вкусно, прям классно. И они освежают. Прям вкусно-вкусно. Так, кремушки мы в сторону убираем. Следующее, что заказала, уже вот такие новинки для тела. У нас идет здесь лосьон и скраб для тела. Лосьон у нас идет в объеме 150 мл. Здесь я не чувствую ни арбуза, ни лимона. Не, точнее, чувствую, но тут совсем легкий аромат такой. Я думала, что это будет гелевая текстура. На самом деле нет. Это типа как молочка для тела. Такого лосьончика. Он достаточно плотный. Он размыливается на руке. Вот видите? У него такой эффект намыливания. Но вот есть у него аромат легкий. И арбуза, и лимона. Я чувствую почему-то в нем ментол. За счет этого, мне кажется, он и охлаждает. И, соответственно, вот такой вот скраб от Oriflame. Я хочу, наверное, его сейчас открыть, с вами посмотреть текстуру скраба, как он будет вообще по консистенции, чтобы потом думать, заказывать мне такие еще или нет. Здесь у нас 20 грамм. Лосьон стоил 249 рублей. Сам скраб стоил 49 рублей. Так, я скраб открыла. Ну, что я не знаю. Выдавим побольше, ничего страшного, думаю, не будет. Но он такой совсем гелевый. То есть тут скрабирующие частички очень легкие. Он такой очень плотный, достаточно гель. Скрабирующие частички тут совсем слабенькие, еле-еле ощутимые. Посмотрим, как будет в ванной он себя вести. Ну, очень слабый. Но я думаю, что это, скорее всего, не как скраб, а как легкий гамажик. В общем, будем тестировать, смотреть. Не знаю, я пока мне как-то кажется, что он совсем слабоватый, как скраб. Поэтому, наверное, советовать не буду. Но посмотрим, как будет себя вести в ванной. И последнее, что у меня было в этом заказе, это вот такие вот новинки прошлого каталога. Маски для волос. Стоили мне по 69 рублей. Я заказала 3 с манго, 2 с авокадо и 1 с бананом. С бананом у нас идет маска как увлажняющая. С авокадо это у нас питательная. И с манго у нас восстанавливающая для покрашенных волос. 3 штучки. Будем тестировать. Вот такой вот у меня был сегодня интересный заказ. Если у вас что-то было и вы уже успели потестировать, напишите мне, как вам по ощущениям лосьон, скраб. Скраб будем тестировать, я вам расскажу уже более подробно в пустых баночках. Лосьон мне, в принципе, так понравился, но я думала, что будет он как гелевый. Но оказалось не так. И по аромату я думала, что он будет намного ярче, но, к сожалению, нет. Всем спасибо за просмотр и пока-пока.